Гремит, стучит, к тебе бежит. В эфире София, работаем с Таро. Итак, что же к вам спешит? Вышло 4 карты. Что к вам спешит? Боже, прекрасные карты, дорогие друзья. К вам спешит статус. К вам императрица. Это можно забеременеть, может быть рождение детей, может быть это женитьба, либо какой-то большой праздник. Да, это общение со своей семьей, где вас уважают, где вы старшая. И также вы можете получить какую-либо помощь, если она вам нужна от такой статусной женщины. У вас сейчас начнется развитие в нескольких сферах сразу. 8 жезлов – это движение по жизни с любовью, дорогие друзья. Что спешит? Приятные встречи с родственниками, с детьми, с другом из детства. Может, кто-то из вас даже встретит свою первую любовь. И, конечно, колесница – это правильный выбор. Это я руковожу своей жизнью. Я знаю, куда я еду.